I'm a subscriber, и сегодня это типа видео, я не знаю, что это за тип видео, но это будет о прогулке по дождю, потому что этот дождь, кстати, не особенный. Он по консистенции, как хорошее это слово, ведет себя как снег и выглядит как снег. Да, потому что он очень легкий. Но когда он падает уже совсем к земле, то это просто капли воды. Вот так вот. А сейчас мы идем мы идем в аптеку, чтобы купить что-то и мне купить что для лизуна, потому что я хочу сделать вам офигенное видео, как я делаю лизуна. Алиса, поздоровайся! Как идет? А покажи свои ногти, подожди. Вот котик и лисичка, и лапки. Вот мои ногти. Они, кстати, тоже там есть немного, но они просто прозрачные. А, машина! Кто думал, что в Испании вечное лето, то вот вам доказательство. Сейчас, подожди, поближе. Это существо по названию «Моя старшая сестра» ведет себя вот так вот. У нее тут шуба, свитер и вот такие вот странные штаны. У меня кофта под этой, майка и куртка. Так что не очень тут и жарко, как некоторые говорят. Самая подходящая песня. Мы купили силикатный клей, мы купили 3 пачки пурпурины, ой, в смысле блесток, просто мне на испанский тянет. И сейчас мы пойдем за тетрабанатрием натрия. Короче, вот такой вот фигни. И за этим мы идем в библиотеку. В аптеку! Библиотеку, да. Что, в библиотеке возможно можно найти где-то там. Это курица, мини-курица, маленькая курица. Няма. Я люблю няму. Алиса, покажи нам мою сладенькую нямку. Вот она, моя сладенькая куличка. Мы зашли сейчас в аптеку, но там не оказалось. Но мы спросили, где. И оказывается, тетрабанат натрия продается там, где есть лаборатория. Но слава богу, то, что эта аптека рядом с нами. То есть мы сейчас, возможно, если она открыта, пойдем туда. Но не 100%. И опять начался дождь, кстати. Нам в аптеке попался такой хороший дяденька, что даже дал конфетки. И похвастаться своим знанием русского. Тут просто каждый человек хочет похвастаться своим знанием русского. Так, мы нашли тетрабанат натрия, как вы думаете? Нас спрашивают, для чего вам? И другой мужик на другой кассе говорит, наверное, для слайма, да? И он был прав. Так что, видите, во всем... Тут, это же единственная тут такая аптека с лабораторией. И сюда все дети ходят, чтобы сделать слайм. И поэтому они уже знают, для чего все. Тетрабанат натрия. Для русской девочки 100%, чтобы делать лизуна. Так что, знаете этот факт. Просто так я вам сказала. Немного странно, но в общем вот. Итак, выводы. На сегодняшний день я много чего купила. Как тетрабанат натрия. Как делают бьюти-блогеры. Это фирменный тетрабанат натрия. Так, дальше я купила силикатный клей. Вот такой вот он. Уи! Как переливается. Ладно, дальше. И теперь это убираем. Вот такие вот блестки. Вот и вот. Если все, по идее, смешать, получится очень даже красиво. Потому что фиолетового не было. И жаль. Но я думаю, так тоже будет очень красиво. Поэтому, в принципе, мне прогулка понравилась. И я думаю, надеюсь, вам тоже она понравилась. И на этом ставьте лайки, ставьте дизлайки. Подписывайтесь на канал. Не подписывайтесь на канал. Пишите хорошие комментарии, пишите плохие комментарии. Не пишите ничего, это ваше решение. И решать вам. Ну а на этом пока-пока. С вами была Дантикрант.